всеми костями моими и всем сердцем моим приношу я тебе службу, достойную тебя, склоняясь головой души моей к земле. О всеславный Бог, живущий в неизъяснимом молчании, ради обновления моего ты построил на земле скинию любви, место покоя для воли твоей, храм из плоти, устроенный с помощью святого Елея, который превыше всякой святыни. Ты наполнил его святынями твоими, чтобы в нем совершалось служение всех и поклонение вечным ипостасям Троицы твоей указал ты в нем и открыл мирам, которые ты сотворил по благодати твоей, неизреченную тайную силу, которую не могут ощутить или познать чувства тварей твоих, пришедших в бытие. Перед ней естества ангельские в молчании погружены в изумлении перед облаком этой вечной тайны и потоком славы, проистекающим от изумления, ибо в области молчания поклоняется ей все мыслящее, освящаясь и делаясь достойным тебя. К подножию ног твоих повергаюсь я, Господи, и к деснице твоей святой, которая сотворила меня и сделала меня человеком, познавшим тебя. Но я согрешил и совершил зло пред собою и пред тобою, оставив святую беседу с тобою и отдав дни мои беседам с похотями. Умоляю тебя, Господи, не вмени мне грехов юности моей, неведение старости моей и слабость естества моего, которая одолела меня и потопила меня в размышлении о ненавистных вещах. Но от назойливого блуждания похотей обрати сердце мое к тебе. Сокровенный свет да живет во мне. Твои благодеяния ко мне во все времена предвосхищали всякую мою волю к добру и готовность сердца моего к добродетели. Никогда не сдерживал ты заботы твоей обо мне, чтобы испытать свободную волю мою. Напротив, как отец заботится о своем маленьком сыне, так и твоя забота сопутствовала мне. Отеческая благодать твоя посетила немощь мою и не смотрела на то, чтобы испытывать волю мою, ибо ты знал меня во все времена, знал, что меньше младенца знаю я, куда иду. Умоляю тебя, Боже, пошли помощь с высочайших твоих небес и удали от сердца моего всякое злое действие и всякое плотское желание. Не лиши меня, Господи, защиты твоей, чтобы не обрел меня враг мой и не попрал, как ему бы хотелось, и не сокрушил меня всецело. Ибо ты тот, кто дает покаяние и сердце, плачущее грешнику кающемуся, так что благодаря утешению от плача и от дара слез освобождаешь ты сердце его от лежащего на нем бремени греха. В дверь сострадания твоего стучусь я, Господи. Пошли помощь моим разрозненным порывам, отравленным множеством страстей и мощью тьмы. Возбуди во мне страдание от видения ран моих, хотя бы оно и не соответствовало мощи грехов моих. Ибо если осознание степени моих грехов получу я, Господи, не вынесет душа моя горькой боли от них. Помоги слабым порывам моим к истинному покаянию
и да обрету я облегчение от бремени грехов через это страдание, которое от Твоего дара. Ибо без силы благодати Твоей совершенно не способен я даже войти внутрь себя и познать грехи мои, чтобы при виде их я мог утихнуть от обилия рассеянности. О имя Иисусова, ключ ко всем дарованиям, открой мне дверь, дабы мне войти в сокровищницу Твою и хвалою от всего сердца восхвалить Тебя за милости Твои, которые были на мне в конце времен, ибо Ты пришел и обновил меня знанием нового века. Восхваляю я, Господи, святое естество Твое, ибо Ты сделал мое естество святилищем сокровенности Твоей и ковчегом таинств Твоих, местом обитания Твоего и святым храмом Божества Твоего, храмом того, кто держит скипетр царствия Твоего, кто управляет всем существующим, кто есть ковчег вечной славы Твоей. Обновление для служащих Тебе огненных чинов, путь к познанию Твоему, дверь к дому видений Твоих, совокупность силы Твоей и великой мудрости Иисуса Христа, единородного из чрева Твоего, и остаток, собранный из творения Твоего, как видимого, так и умопостигаемого. О тайна, возвышенная за пределы слова и молчания, вочеловечившаяся, чтобы обновить нас посредством добровольного соединения с плотью. Открой мне путь, по которому я был бы возведен к Твоим тайнам, идя по ясной тропе безмолвия от помышлений мира сего. Собери ум мой в молчание молитвы, и да умолкнут во мне блуждающие помыслы, благодаря этой просветленной беседе моления и изумления, исполненного тайн. К престолу величия Твоего повергаюсь я, Господи мой, я, который есть прах и пепел, и отребие человечеству. Тысячи тысяч ангелов и бесчисленные легионы серафимов с огненными хвалами и святыми движениями приносят Тебе духовную службу в сокровенности своих естеств. Тебе, святое естество, сокрытое от чувства и знания всякой твари. Ибо со вспоможениями Твоими, Господи, Ты близок каждому во всякое время бедствий. И во время, и не во время дверь Твоя открыта для прошений всех. Не гнушаешься Ты грешниками, и величие Твое не отвращается от душ, запятнанных всеми видами грехов. Но извлекаешь Ты всякого из бесконечных зол. Так же и меня, Господи, совершенно оскверненного, которого удостоил Ты пасть на лицо пред Тобою, чтобы я дерзал произносить имя Твоей святости устами моими, хотя я сосуд всякой нечистоты, недостойный числиться среди потомков Адама. Даруй мне, Господи, осветиться хвалами Твоими и очиститься памятью о Тебе. Обнови жизнь мою через изменение мысли и благотворные помыслы, которые Ты по благодати Твоей возбуждаешь во мне. Будь путеводителем разума моего в моем размышлении о Тебе и помоги мне забыть о делах, сбивающих с истинного пути, через обновление разума, которое Ты возбуждаешь во мне. В
возбуди во мне такие прошения, которые приносят пользу благодаря согласию моей воли с твоей волей, ибо ты тот, кто дает молитву молящимся. Закрепи во мне единую волю, что взирает на тебя во всякое время, и помысел, который никогда бы не ослабевал в надежде на тебя через постоянное умирание ради тебя. Даруй, Господи, чтобы не бесчувственными словами уст молился я тебе, но чтобы я распростерся на земле в сокровенном смирении сердца и покаянии разума. О Боже, благодаря терпению Твоему грехам моим даешь мне жизнь в мире сём. Не лиши меня жизни мира грядущего, которые с надеждой ожидают те, что среди скорбей ищут Тебя здесь.